Здравствуйте, друзья, уважаемые подписчики, с вами ваш верный слуга товарищ Андрей. Хотел бы сейчас с вами поговорить об автомобиле А6, 2001 год, 2.4 объем, буквенное обозначение AML. Если вы слышите, идет шум. Шум идет с гидронатяжителя. Вот с этой стороны. Сделал скрипт. И как бы диагноз подтверждается. На холодной этого шума нету. Разбираем и смотрим, что у нас там ждет. Итак, вот мы разобрали с обеих сторон. Что мы видим? Цепи здесь, можно так сказать, новые, свежие. Что с одной стороны, что со второй. То есть с мотором уже что-то делали. Гидронатяжители видно, что старые, а вот цепи новые. Так как шум у нас шел с этой стороны, то давайте, как говорится, прокручивать и наблюдать, что происходит. Вот, видите, как он пыу, и выскочил. Видите, выше нормы. А потом я вам покажу, как работает нормальный. И вот из-за этого у него точки опоры нету, и он как дятел долбит. Итак, снял ремень ГРМ, чтобы посмотреть ролики. Вот тут, можно так сказать, неоднозначная ситуация. Первое. Если взяться за помпу, сейчас вот она, вот, слушайте. Присутствует люфт. Теперь следующий, берем этот ролик. Но он уже... довольно-таки свободновато крутится. Вот этот ролик, видите, тут уже столько, ржавчины. То есть, как бы на свежий он тоже не похож. Отвечу вам так. Вот как-то полуживое. Не сказать, что плохо, но не сказать, что хорошо. Буду, конечно, настаивать на том, что все-таки это лучше поменять, дабы избежать дальнейших проблем. Ситуация тут выясняется следующая. Первое. Клиент, как с его слов, он вот проехал 3000, и вот практически вот начался вот этот шум, так называемый грохот. И он тут определился, к кому обратиться с данным вопросом. Вот обратился ко мне, но здесь вот видно, что, еще раз повторяюсь, что-то делали, то есть пытались решить эту проблему, не дожали, простым языком. Непонятно, то есть это уже история умалчивает. Уже как есть, так есть. Простым языком будем говорить так, что ремень ГРМ мы уже однозначно решили менять. Вот с помпой и с роликами, надо тут уже вопрос ставить так довольно-таки жестко, потому что, вот этот люфт, который присутствует уже в помпе, это уже не гуд. Действуем дальше. Итак, снял распредвалы с гидронатяжителями. Остается навести здесь порядочек. Вот тут с противоположной стороны также. А сейчас я вам покажу неисправный гидронатяжитель. Итак, демонстрируем. Видите, нажимаете, видите, насколько он ходит. Он гуляет туда-сюда. А теперь берем такой же бэушный, аналогичный. Вот видите. Также нажимаю, но он не ходит. Точнее, он выходит, он должен немножко ходить. Вот поэтому это и получилось, что он как дятел и молотил. То, что у него точки опоры с одной стороны не было. Итак, все подготовил, почистил. Что здесь я хотел вам показать еще дополнительно. Вот видите, отверточкой показываю следы от цепи. Это когда гидронатяжитель не имел, выразимся так, четкую опору, и, естественно, он гулял. И стучал по головке. Просто в данной ситуации цепь работает вниз. На этой головке с 1 по 3 цилиндр цепь отрабатывает, гидронатяжитель, отрабатывает вверх. Здесь, с этой стороны, он протирает крышку, а здесь он как раз-таки, наоборот, оставляет следы на головке. Все, устанавливаем распредвалы,
с гидронатяжителями. Продолжаем. Итак, установил распредвалы с гидронатяжителями. Что хотел еще подчеркнуть. Герметик я ставлю только анаэробный на соединение с металлами. И его ставить только надо анаэробный. Никакой другой. Все, собираем дальше. Итак, ремень ГРМ заменили. Итак, запустили мотор. Видите и слышите, как он работает. Ну, скажу шутя, дятел улетел. Все работает безукоризненно, вопросов нету. Здравствуйте, друзья, уважаемые подписчики. С вами ваш верный слуга, товарищ Андрей. Ну, хотел бы подвести под скриптум выполненные работы на данном автомобиле. Ну, как вы видели, здесь была замена гидронатяжителя. Второй гидронатяжитель мы тоже поменяли. Уже, можно так сказать, подавал такие же признаки, но он был еще рабочий. Но приняли все-таки решение, что лучше поменять в силу того, что дабы избежать ненужной потом работы. Все сделал, почистил, помыл. Вы это все, в принципе, видели. Ну, опять повторюсь, дятел улетел. Слава богу. Надеюсь, далеко. И никогда уже не вернется на данный автомобиль. Ну, здесь еще что хотел бы сказать. Что, в принципе, все получилось замечательно. Еще раз повторюсь. Хон на данном автомобиле, в принципе, хороший. Колпачки до этого здесь менялись. Мы их не меняли, но я посмотрел. Масло не есть, как клиент говорил. Он проехал всего 3000 километров на данном автомобиле. Ну, собственно говоря, все хорошо. Все показания, которые по компьютеру я посмотрел, работают хорошо. Все безукоризненно. Ну, если данное видео вам понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч. Ну и, естественно, если будут вопросы похожего плана, обращайтесь, обязательно поможем. Решим не только эти проблемы, а более сложные. Все, до новых встреч. Пока.